Здравствуйте, мои дорогие. Вот очередное стихотворение. От меня называется «А у речки». По весне любовь промчалась, словно белые цветы. Ты со мною повстречалась, говорили мы на «ты». Обо всем, что сердцу мило, что готово потерять, да забыть все то, что было. Просто хочется мечтать. Так сидели мы у речки, у прохладной, у воды. Не хватало в душах печки, просидели до звезды. Поцелуи грели сердце, грели мысли, и порой ты сама открыла дверцу в мир, охваченный тобой. Поутру с лучами солнца побредем с тобой вдвоем, где родимое оконце, где мы дружно заживем. Только ты и я с тобою, пусть прогнется белый свет, боль проходит стороною, закрываю шпингалет. Спасибо.